нам обратился клиент с проблемой, что у него стук в двигателе. Сказал, что ему поменяли головку блока цилиндров, после этого появился стук. Сняли головку, отвезли на проверку, все с ней хорошо. При выяснении дальше оказалось, что был некачественно проведен капитальный ремонт двигателя, просто в изношенный двигатель поставили новые кольца, новые поршня. Это привело к плачевным результатам. В результате огромных зазоров поршня болтались, поршня приварились к цилиндрам. Из-за этого, соответственно, вышли из строя вкладыши, новые поршня тоже вышли из строя. Необходимо будет провести восстановление цилиндропоршневой группы. Это загильзуется блок, будет новая поршневая, вал подлежит ремонту еще, слава богу, поэтому будет тоже проточен под ремонтный размер и двигатель будет собран.